Сейчас будет достаточно актуально, если мы остановимся только на одном из аспектов переписи, переписного процесса в целом, поскольку сейчас вот подходит перепись 2020 года, и вокруг самого этого процесса очень много политизации, очень много спекуляций, очень много различных мифов. Одним из таких достаточно расхожих мифов являются мифы, которые группируются вокруг переписи 1989 года. Особенно они популярны в братском Татарстане. Само по себе это является одним из таких очень прочно укорененных мифов в самом сознании не только татаристов, как идеологов, но и татарской интеллигенции в целом. Да и, в общем-то, и в самой Башкирии тоже. Потому что даже те же самые башкирские идеологи, когда речь заходит о 1989 году, они начинают теряться, говорить там о трагической демографии и так далее. На самом деле тут ситуация была немножко не в том, она укоренена не столько даже в истории, сколько в совершенно политологических актуальных реалиях. Принято, прежде всего, такой татаристской, не татарской, а татаристской, я подчеркиваю его идеологический характер, татаристской публицистики, принято выпячивать именно перепись 1989 года, по совершенно непонятным основаниям, как единственно правильную перепись. Оно и понятно, поскольку если ее сравнивать со всеми остальными предшествующими и последующими переписями, она резко выбивается из них. И, казалось бы, по чисто научным критериям, мы должны, наоборот, признать какой-то аномалией именно одну выбивающуюся перепись, а не все остальные. Но этого не происходит. Почему же так произошло и в чем причина живучести этого мифа? Значит, во-первых, следует сразу напомнить о том, что вся вот эта конфликтная ситуация, в основном, если брать чисто объективные причины, то основывалась на существовании феномена башкиро-татарского пограничья и плавающей идентичности, которая была плавающей на востоке Татарстана и на северо-западе Башкортостана. Но на востоке Татарстана она выражена очень слабо, потому что там все было забетонировано прочно. Татарский национальный проект тихо, но очень активно действовал и в советское время. И там достаточно быстро все было приведено к единому знаменателю. Вот. Татары, хоть башкирское, хоть татарское происхождение, есть татары, а вот в Башкортостане было совершенно по-другому. Здесь всегда, как и была, так и осталась достаточно большая татарская община. Соответственно, активно действует татарский национальный проект. Вот, и никто, в общем-то, не собирался отрицать его существование. Но существует вот именно вот эта группа, о ней у нас достаточно много говорилось, вот эта группа населения с двойственной идентичностью, которая при определенном административном, идеологическом и прочем нажиме, она может записаться одной из своих идентичностей, либо башкирами, либо татарами. Но с чего все это на самом деле началось именно в наше время? Дело в том, что предшествующие переписи до 1989 года, да, 1979 года там, и ранее, они преследовали цель, которую преследует любая обычная перепись, то есть учета населения, подробный учет, что совершенно необходимо для хозяйства государства, получение объективных знаний само по себе. 1989 год – это время уже не когда страна строилась и развивалась, это время перед самым развалом страны, развалом целенаправленным, исходящим из центра, исходящим из Москвы. Когда элита, по крайней мере, точнее часть этой элиты, уже решила сдать страну и в обмен на утерю страной своего великодержавного статуса, в обмен на утерю всех наших традиционных ценностей, включая и дружбу народов, и все что угодно, приобрести что? Приобрести власть, приватизировать собственность, даже ценой развала страны, величайшей геополитической катастрофе 20 века, как Путин потом выражался. Да? Вот. И курс был именно на этом. Говорить, что якобы индивидуальность этой переписи 1989 года заключается именно в ее демократичности, на самом деле для обществоведа это абсурд. Потому что так можно было говорить как раз в самом 1989 году, в начале 90-х годов, вот то есть во времена перестройки и всего последующего безобразия. Сейчас, в общем-то, считается даже общим местом, что на самом деле перестройка была эпохой просто невиданного общественного обмана. Это была первая постмодернистская революция, которую потом били в формате цветных революций и так далее. Но перестройка была самая мощная. После нее рухнуло целое величайшее государство планеты. Так вот, и что последовало тогда? Еще следует напомнить, что тогда, в 1989 году, Советский Союз существовал, партия все еще была нашей рулевой, и все определяла на самом деле партия.
Вот. И те течения, которые были там. То есть вердикт вышестоящих партийных кругов исполнялся тогда неукоснительно. И сам развал страны, и сама перестройка шли именно из партии, шли именно сверху. Так вот, в 1989 году там был не просто административный нажим, он был совершенно беспрецедентным. Потому что, смотрите, в 1988 году Башкортостан, советский тогда Башкортостан, прибыла партийная комиссия уровня ЦК ВСС. Это совершенно беспрецедентно. Это даже сейчас такого ни разу не было, даже, скажем, при номенклатурном перевороте и 2010 года, и вот 2018 года такого не было, чтобы открыто пришла с самого верху партийная комиссия. Причем комиссия разгромная, по сути. Егор Легачев, который тогда был одним из первых номеров партии, я даже не знаю, с кем его сейчас можно сравнить, с Дмитрием Медведевым, наверное. Вот. Во всеуслышание указал, что в Башкирии осуществляются перекосы в национальном вопросе. А какие перекосы? Башкиризации, что по многочисленным письмам трудящихся и так далее. И так далее. Это совершенно обычная партийная фразеология. Как известно, у нас и репрессии тоже все были по многочисленным письмам трудящихся. Это не означает, что они все были справедливы. Не так ли? Вот. И что по вот этим многочисленным письмам трудящихся мы видим перекосы, которые надлежит исправить. То есть партийная верхушка указала, что башкиризацию следует исправлять. То есть, получается, была дана директива, что делать? Чтобы как можно больше населения записалось татарами. Вот. Точно так, как утверждал, что ранее надо было, чтобы они записались башкиры. Понятно, что переписать таким образом, точнее воздействовать таким образом на башкира из Баймака или Абзелила, или на татарина из Казани невозможно. Да? А вот на то население, которое находится на северо-западе, и которое на самом деле вынуждено признавать даже татарийские настроенные ученые, Кадравиков, например, Исхаков и так далее, что они, да, существуют население с двойственной идентичностью. Вот. Там вот подобные пертурбации не просто могли быть, они были неизбежны. И, кроме того, очень большую роль сыграла именно низовая интеллигенция. С одной стороны, партийные начальники внизу, партийные начальники, учителя и так далее, они, естественно, получив добро на такую работу, они вели очень активную агитационную работу. С другой стороны, эта работа велась и снизу, поскольку, как и положено такому модернистскому национальному проекту, главным оружием татарского национального проекта всегда являлся учитель. И татарские учителя на северо-западе Башкортостана очень многое сделали для продвижения своего национального проекта. Это неплохо, не хорошо, это, в общем-то, достаточно естественно. В месте, где действительно, во-первых, живут через полосно башкиры и татары, и где значительная часть башкир является населением с двойственным самосознанием, которое по происхождению-то они башкиры, но это происхождение достаточно древнее. А там дальше уже идут разные напластования. Сейчас не будем про это говорить, потому что мы сейчас говорим только вот об этой переписи. И результаты известные. Произошел резкий, не обусловленный никакими демографическими показателями. Скачок татар, падение башкир, так что татары вышли на второе место в республике, башкиры на третье. И, соответственно, такой когнитивный диссонанс, такая интересная психологическая травма у башкирской интеллигенции по этому поводу, когда они вдруг неожиданно оказались без всякой войны, без всяких пертурбаций, совершенно, казалось бы, спокойном состоянии, когда они были рады с исторической нацией, вдруг в таком очень зыбком положении в своей собственной республике. Но и этого мало. Когда говорят о якобы отсутствии административного давления, то забывают, даже точнее забывают, а парадоксальным образом не видят, насколько резкими и жесткими были на самом деле эти административные влияния на ситуацию. Ведь там не просто директивы были. Был снят Шакиров. В 1987 году снят Шакиров. С очень жестким формулировками, включая тоже обвинение в башкирском национализме и так далее, и так далее. Понятное дело, что все это было обставлено с партийной точки зрения достаточно корректно, потому что совсем журналистскими терминами тампировать было нельзя. Ушел человек, поработал на пенсию и так далее. Но понятно, что на самом деле это был разгром. Это был разгром. Причины этого разгрома простые. Во время перестройки шел большой, очень серьезный передел власти. И, грубо говоря, группа Горбачева, корни из которой растут еще из андроповских времен, еще из времен Андропова, это группа, которая уже для себя все решила.
она уже не сомневалась, что она сдаст страну, что вопросы шли только в условиях этой сдачи, вопросы шли в условиях этого раздела. Она неудержимо шла в власти. Везде, где к власти приходили клевреты Горбачева, товарищи Горбачева, люди типа Шеварнадзе, например, Алиева и так далее, везде вспыхивали потом межнациональные конфликты. Это они их не специально устраивали, но у них сама их политика такова, что она неизбежно вела к этому. Как произошло в Казахстане. Помните, когда Горбачев поставил Колбина, и что из-за этого произошло? Сразу беспорядки, беспрецедентные тогда для Советского Союза. Вот когда восстала казахская молодежь, казахское студенчество, тем, что, грубо говоря, плюют на их национальные традиции, которые всегда уважались в советское время. Вот это негласная традиция в советской иерархии. Вот. И происходит конфликт. Здесь у нас все произошло более цивилизованно, но тоже были заложены основы для другого, пусть бумажного, но зато долгоиграющего конфликта. Сразу с обоих сторон. Во-первых, вот эти исключительные результаты переписи 89 года, они теперь послужили знаменем и основой целой идеологии, целого концепта, с помощью которого потом можно было превращать в поле политических баталий каждую обычную перепись. Хотя, еще раз напоминаю, перепись не для политических баталий существует вообще. Она существует просто, чтобы данные собрать и узнать, сколько у нас кого и как с этим вести себя. Сколько у нас строителей, сколько инженеров, сколько башкир, сколько татар, сколько домохозяек, сколько ученых и так далее. А вместо этого именно у нас в Башкортостане каждая перепись превращается в политическое шоу. В Татарстане этого не происходит. Здесь уже в силу вступает новые постсоветские реалии, когда конкурируют между собой не только люди, но и республики, но и субъекты. Вот. И, естественно, Татарстан не потому, что он такой плохой, мы только такие хорошие, ничего подобного. Он просто с чисто прагматическими целями использует этот факт. Именно поэтому и татарские вообще издания, вот, они очень подробно описывают любые конфликты, в том числе вокруг этой ситуации, а Башкирии, по сути, отвечать не в чем. Тут есть еще один нюанс. Дело в том, что изначально, во время перестройки, когда власть захватывала вот эта вот перестроечная команда, очень разношерстная, вот, она использовала целый ряд диких, вот сейчас по нынешним понятиям, когда мы немножко от этого тумана отошли, вышли из него, вот в этот тучные путинские годы особенно, когда отрезвление наступило, мы видим, насколько дикие были эти мифы и стереотипы. Но они были. И в их числе были вещи, которые сразу вот незаметны. Например, там не только делили людей сразу на чистых и нечистых, на демократов и недемократов. Причем обструкция, которую устраивали по отношению к демократам, напоминала сразу, что зря они ругают Сталина 1937 год, потому что дай таким возможность немножко осуществить свои, так сказать, склонности к доносам на практике, получил бы вещи еще страшнее 1937 года. Так вот, и в число чистых и нечистых зачислялись не только отдельные партии, не только отдельные люди. Остракизму подвергались не только они, но и иногда и целые народы. На это обратил внимание еще Сергей Георгиевич Кара-Мурза, когда указывал, что в Нагорно-Карабахском конфликте, который тоже был развязан во время перестройки, и был полной неожиданностью для всех, для общества и для государства. Шок был на самом деле. И было совершенно непонятно, как такое вообще возможно, когда могущественное государство, второе в мире по силе, не способно справиться с каким-то, на самом деле, конфликтом, который буквально несколько лет назад был бы подавлен сразу, на корню. Среди народов России, более урбанизированных, более модернизированных, все было немножко помягче, но тоже башкиры, они до сих пор воспринимаются более традиционными, значит, менее чистыми для либеральной интеллигенции. Как они тоже не старались быть такими же антисоветчиками, как те, как они не старались, так сказать, примазаться, рассказать о трагической демографии башкиры, еще чего-нибудь, не получалось. Все равно татарская интеллигенция была и роднее. И это понятно почему. Потому что это действительно классическая либеральная буржуазная интеллигенция. Ну, вспомните даже вот их миф. Это немножко смешно со стороны звучит, но это есть, когда тот же Хакимов, например, а ведь он на минуточку бывший советник самого Шаймиева, утверждает, что Золотая Орда была почти буржуазным государством. Средневековая империя с кочевниками в главной роли, буржуазное государство. То есть все сразу перекраивалось по то, чтобы показать, мы свои. Мы с тобой одной крови, ты и я, понимаете? Башкирская интеллигенция не могла этим заботиться, она другого характера. В ней нет очень сильной диаспорной составляющей, например, которая есть у татар. Они не умеют так мыслить, как диаспора. И в результате получился вот такой перекос. И поэтому тоже Рахимов никогда так и не мог показаться для Москвы своим. Хотя уж казалось бы, куда лояльнее его.
как бы он ни старался, он все равно человек другого плана, чем Шаймиев, вот, который всегда казался руководителем более современным. Не только потому, что он действительно из более высокой страты, он из партийных руководителей, а Рахимов из кратных директоров. Ну и вот по этой причине, что Рахимов представить, хочет он или не хочет, он представитель более традиционного в глазах истеблишмента, этноса, менее годящегося для перестройки. А значит, этот этнос лишается определенных преференций в глазах. Вот. И значит, вот эту советскую Башкирию, грубо говоря, не жалко. Но теперь, когда мы отошли от этих времен, когда на дворе уже даже не постсоветская эпоха, заканчивается даже постсоветская, та самая, которая вся целиком паразитировала на всем, что было создано хорошего и плохого в Советском Союзе. Как вот те конфликты, которые, как я это сейчас рассказал, были созданы во времена перестройки. Это время прямо в ближайшие годы вот у нас на глазах заканчивается. Мы с вами уже третью эпоху начинаем видеть. Да? Вот в это время, я считаю, следует, безусловно, спокойно, вдумчиво препарировать вот эти достаточно простые на самом деле мифы, уже отошедшие от нас конфликты, чтобы мы могли спокойно и уверенно, не повторяя ошибок, глядеть в будущее и учиться на уроках прошлого.